Мы сегодня играли против опытной команды, но у них не играли их лидеры, легионеры. Но как бы мы старались, сбились, но допустили несколько ошибок, а это непростительно с такой командой. И пропустили легкие мячи, в отрыве забили нам, как бы. Ну, мы бились, видели всю игру. Ну, не получилось у нас. Спасибо. Спасибо. Да, все немножко такие поникшие, потому что даже не будем родить делать. Хотелось, конечно, чтобы те там 2-3-4 игры, которые мы проиграли, они сегодня так сказали, что мы, к сожалению, уже за бортом плывем. Но я не поверил, да, вот. я не хочу и больнее тему не хочу поднимать. Скажите, пожалуйста, как вы оцениваете сегодняшнюю игру нашего воспитателя гигантского баскетбола Галенко, который очень, по-моему, очень хорошо описался. И почему, так если вы знали его вот такие возможности, раньше он не выходил? Это эксперимент же ну, Галенко, за Галенко могу сказать, что перспективный парень. Все у него есть, и данная техника, и физика, в принципе, очень хорошая. Ну, надо ему тактика учиться. Просто вот почему спрашиваете, он не играл. Потому что он присоединился после Нового года только с дубля большой команде. Ну и пока он все начинает понимать, и понемножку, понемножку, он уже на тренировках начинает понимать, ну, такая ситуация, что надо ему давать уже шанс играть, и он, видели, он может может он играть, я думаю. И он, думаю, один из таких, которых я видел в Украине первых номеров, он такой, ну, я не знаю, не самый перспективный, но один из, из перспективных, которые в будущем могли бы играть на высоком уровне в баскетбол. Продолжение темы. А почему-то уже как бы давно не появляется на площадке. Такого брака не было. Галенков, если Шундель уже сколько, гораздо больше в этой команде, в прошлый сезон, тогда Галенков немножко уже начинает, как вы сказали, обгонять его. Но пусть он доказывает на тренировках. И я же смотрю, что происходит на тренировке тоже, как Шундель тренируется, как он соображает то, что отнес. просит. так что пусть еще тренируется и учится. Конечно, ему шанс будем давать, но... Игра есть игра и жизнь есть жизнь. Что не хватило? Надо забить свободные броски и все. Баскетбол очень элементарная игра, забейте и выиграйте. и пойдите домой. Что? Мы разыграли доверного только. Но это и мастерство видели, когда им нам надо было мы не забили уровень, а когда им надо тогда Дроздов забился важный трюльник. Это решило, я думаю, что Но ну, там еще две ошибки магии. Это решило уже, уже, уже исход игры. Абрис, ну конечно, сезон подходит к концу регулярного чемпионата? Понятно, что вы сейчас начнете 9-й, вы худший, наверное, 10-й, мы ниже, наверное, не опустимся, надеюсь. Но вот сейчас из тех ребят, которые... Пока не, не буду отвечать вам на этот вопрос. После сезона будем смотреть. Еще нам надо играть, что я буду там. Спасибо. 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 чтобы он не падал. Что с ним слабо, это самое. Я только вот Хорошая игра. Она не решала ни для кого, ни для кои из команд в турнирном плане, ничего. Но каждый из них хотел показать свой максимум. Николаев выиграл последние матчи. Мы после ряда поражений вернуться на нужный уровень из ошибок. Дали много открытых бросков. Подобрать много мячей в нападении. Вот. Ну, равная игра. Но хорошая победа. Спасибо. Все. Костя, ты сейчас мастерской. должен был сказать, что тренер тебя обижает, не дает играть, не заставляет тренироваться еще. 10 Сложно ли было настроить вашу команду на игру с командой, которая не во в плей? Потому что практически это, конечно, красивые слова, которые говорят журналисты, говорят тренера. Конечно, тренер всегда старается настроить на игру, но, по-моему... Игрок, если он уважает себя как профессионала, уважает своих коллег, как профессионала, уважает свой клуб и соперников как профессиональных действующих лиц, то его не надо дополнительно мотивировать настроить. И в любом случае у нас очень трудно, потому что, как уже говорили, игра ничего не решила. Мы всех этих игр даем отдохнуть и хотелось бы еще больше дать их отдохнуть. Но к сожалению, у нас есть большой дисбаланс, скажем так, когда кто-то из этих основных игроков у нас не играет, да? мы да, частично даем отдохнуть душим игрокам шанс. Но это никакой все равно. Для нас получилось так, что вот правда, из-за ничего там нас не удивило ничем, не думая о падении момента меня удивило то, что как безобразно, как по детским действовали защиты, я, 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 так и говорю, не надо из себя строить клоуны. Просто надо играть элементарный, самый простой баскетбол, защите и нападение. Да, у нас был полный спектр глупых ошибок, начнем с того, что нападение, из-за этого получилось плохое возвращение назад защиту. И Николаев э, очень-очень хорошо использовал. Все-таки домашний зал хорошие игроки, хороший тренер, все, они знают свое место, весь сезон играют вместе. И нам было очень трудно его сломить. Это. Ну, потом, когда мы, э, ну, иногда, вот, как мы говорили, приходится стыдить, просто как детей, чтобы уважали только себя, ничего больше не это Подействовало в конце, так как произошло, но закончилось, скажем так, логично все. А так и должно было случиться, хоть и мы играли недалеко все лучше и долго, и даже некоторые вообще не играли. Но э, это третья игра с Николаемсоном и третья сложная игра. Да, так что в любом случае, ну, сейчас для меня в конце уже мало интересовало эти ошибки, которые были. Не главное, суть, как мы выиграли. Для нас это было важно, чтобы поднять чуть-чуть такой боевой дух. Перед следующей игрой Южным и потом в ну, Голубавку. Закончилось не как в Кривом Роге. Что? Закончилось не как в Кривом Роге. В да, Кривом Роге? Это... Ну, просто, против нас же, я говорю, Зеркалинская Лига очень серьезная лига. И уже свои задачи решили или не решили, или, и, или там стараются. Против лидеров очень ну, все стараются. Да, и потому у нас самые трудные игры, скажем так, с командами, которые боролись за восьмого. Они не говорят, что попали, не попали, а боролись. У нас из этих всех поражений, пять поражений из команд, которые ему ну, не попадают это, это очень много. Но и так вот таких играх есть речь о том, что я говорил перед игрой. Просто самоужение себя. Матча с химиком тоже планируете кому то дать отдохнуть? Да, но у нас приедут э, три игрока с Киева еще. Шутка. Не знаю. Амерс, вот такой вопрос у меня. Прошлый сезон регулярный чемпионат Украинской суперлиги. Будемо не тоже выиграл. Регулярно. Далеко вы а, не, не правы, мы, далеко вы не правы, если а почему-то уже не выиграл по а, Задавайте а этот я... вопрос тем, которые были в прошлом Нет, году. Как? Но я вам могу сказать, что Будивельник не выиграл регулярный сезон а, в прошлом году. Донецк, Донецк. выиграл регулярный сезон в а, прошлом году. Ну ничего, ну, это был тот же самый же Будивельник в Донецке. Да, да, я извиняюсь, Донецк. А у него не смог церковь. Все? Ну, я... Спасибо. Спасибо. Спасибо.